Несколько лет тому назад мы в специализированном магазине приобрели вот такую вот печь. И Коза К9. К9. Обратились к Гулину Никите, который является специалистом экстра-класса. И он смонтировал полностью всю систему дымохода и смонтировал печь, которая успешно функционирует, беспроблемно, уже в течение 3 лет. Мы, правда, поставили вот такие вот термометры на дымоход, с тем, чтобы при нагреве температура в трубе не превышала, не выходила за пределы верхнего значения белой полосы. Это оптимальное горение.